Появилось очень много всевозможных, помимо ориентирования, Соломон трейлов в плане бег в лесу. Очень много пробегов всевозможных по шоссе. Так что спортивная жизнь, можно сказать, в стране налаживается. У меня тоже жена занимается спортивным ориентированием дети. Пусть это семья, не только образ жизни, это в целом, в общем-то, это какой-то глобальный кусок жизни. А для ориентирования уровня чемпиона мира этого совсем мало. Вот там надо брать у других видов спорта, и в футболе в том числе очень многие вещи надо брать. Я брал и для сборной Советского Союза в футболе. Ну, сколько километров ты пробежал за свою жизнь? За два вокруг земного шара. 80 тысяч. Как минимум. Я скажу, что я тренирую сборную глухих по спортивному ориентированию. В этом году проходили очередные 22, по-моему. Я сейчас не помню, но это неважно. Дефлимпийские игры. Это Олимпиада среди глухих спортсменов. Проходили они в Софии в конце июля, начале августа. Ориентирование выступило там достойно. 7 медалей мы завоевали. В составе команды были киевские спортсмены. Яна Мельник была первая на средней дистанции, вторая на длинной, первая в эстафете. Руслан Николаенко был второй в эстафете. Это киевские спортсмены, которые тренируются лично у меня. Это очень хороший результат, я считаю. В данный момент Руслан находится в Турции на соревнованиях по спортивному в Стамбуле. Яна Мельник бегала вчера и сегодня здесь, выиграла по женской элите. Михаил спортсменка по здоровому выиграла здесь соревнования. Спорт среди глухих развивается ты тренируемся работаем вот до трех часов считается элита если ты указываешь там из трех часов они потом проверяют твой результат по классификации, где ты бегал, а есть трассы, где международные промеренные. Я в Питере бежал, у меня там есть результат белой церкви, и тебя сразу же все тебя дают тот номер, по которому ты заходишь в свой коридор. Другой тебя не вкусят эти вот стоят. Нет, марафон. Там стоят специалисты, а последний стартует 10:30. Представляешь, столько народу потихоньку идет, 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 идет. И тебе чип начинает считывать результат, когда ты пересек, вот этот. Вот. Вот. И потом твой результат чистый вывешивает. Все. Спортивное ориентирование это Куда образ встал? жизни. <laughs> это спорт на всю жизнь, для любого возраста. Это оптимальное сочетание умственной и физической обувчики. Приходите к нам в спортивное ориентирование. Сегодня провели соревнования памяти Валентина Правила под названием Голосийская очередь». осень. Регулярные, каждый год проводим соревнования. Собирается очень много людей. С каждым годом все больше и больше. Так что приглашаем всех на следующий год.